Ребята, начинается холодает. И многие как бы с приходом холодов появляется насморк, кашель, постоянные сопли и такое как бы плохое состояние, дышечка маленькая или там плохо дышать, трудное дыхание. Как это все убрать? Как лично делаю это я? Вот я с приходом холодов или заранее покупаю в аптеке или где-то еще, в аптечных именно учреждениях, покупаю обычный бронхомунал. Да. Покупаю бронхомунал. Вот. И 3 пачки, да, покупаю. И если разобраться, вот получается с 1 числа месяца или с 15, чтобы было удобно, начинаю пить. Утром натощак 1 таблеточку. Только проснулся, именно натощак. И так каждый день. Утром натощак, утром. Если один день у меня выпал случайно, я просто продолжаю дальше. Не прекращаю пить. То есть день пропустил, но дальше потом продолжаю все равно, утром натощак. Пропиваю, да. И вот так каждый месяц. Если я с 1 числа пью, то на следующий месяц тоже с 1. И я должен пропить 3-4 месяца. С 1 числа вот такие вот сделать курсы. И после этого у меня увеличится иммунитет. И это точно знаю, усилится, будет классный иммунитет. Никакого кашля, бронхита у меня точно не будет. Это проверено, действительно это помогает. Если не верите, попробуйте сами, потом скажете мне спасибо. Только не забудьте, что если у вас, если вы взрослый, то берите 7-миллиграммовый. Если вы ребенок, там, по-моему, 3 или 4-миллиграммовый. То есть это не путайте. Вам нужен 7-миллиграммовый, если вы взрослый человек. Все, ставим лайки, подписываемся и не болеем, ребята. Самое главное, не болеем.